небу пало, записано в Петрозаводском уезде деревни Шуньга. В 1890 году небо пало. Ходила курочка по улочке, костер дрофт и просыпался. Пошла к петуху, то и говорит: «Небо пало, небо пало! Тебе кто сказал то? Сама видела, сама слышала». Побежали с петухом прочь. Встретился заяц. «Заяц ты, заяц! Небо пало, небо пало! Тебе кто сказал то? Сама видела, сама слышала». Побежал и заяц. Попал им волк. «Волк ты, волк! Небо пало, небо пало! Тебе кто сказал то? Сама видела, сама слышала». Побежал и волк. Садилась лиса. «Лиса ты, лиса! Небо пало, небо пало! Тебе кто сказал то? Сама видела, сама слышала». Бежали, бежали, на эту яму и пали. Полежали, полежали и есть захотели. А волк-то и говорит не все: «Лиса, лиса, прочитай-ка имена. Че имечко похоже, того мы съедим». А лиса-то и говорит: «Лисушка имечко хорошо, волкушка имечко хорошо, заяшка имечко хорошо, курочка имечко плохо». Взяли куру и съели, а лиса была хитра, меньше есть, чем отбирает кишочки за пазуху себе. Полежали, полежали, опять есть захотели. Волк опять лисе говорит: «Лиса, лиса, прочитай-ка имена, чё имечко похоже, того мы съедим». А лиса-то и говорит: «Лисушка имечко хорошо, волкушка имечко хорошо, заяшка имечко хорошо, петушкова имечко плохо». Взяли петуха и съели. А лиса была хитра, меньше есть, чем отбирает кисочки за пазуху себе. Полежали, полежали, опять есть захотели. Волк опять лисе говорит: «Лиса, лиса, прочитай-ка имена, чё имечко похоже, того мы съедим». А лиса-то и говорит: «Лисушка имечко хорошо, волкушка имечко хорошо, зайчка имечко плохо». Взяли зайца и съели. А лиса-то все ест, да ест кишочки. А волк спрашивает: «Что ты ешь?» Свои кишки зубам да зубам. А волк открыл пасть и зубами брюхо так и околел.